Итак, оставайтесь со мной до конца и получите доступ к этой мощной молитве, которая наверняка вас удивит. Знайте, сын мой, дочь моя, что ваши молитвы были услышаны, и мой Отец активно питает ваш дух. Приготовьтесь стать свидетелем расцвета позитивных преобразований в вашей жизни, поскольку Он – ваш постоянный спутник на протяжении всего вашего пути. С начала времен Бог управлял космосом и защищал вас с момента вашего зачатия. Не позволяйте вашей вере поколебаться, потому что Всемогущий здесь, чтобы благословить вас своими благословениями и руководством. Не оставляйте своих усилий на жизненном пути, ибо, хотя он и полон препятствий, есть маяк надежды, называемый Богом. Помните, что Его вера в ваши силы непоколебима, несмотря на пугающую внешность настоящего. Беспокойство, связанное с финансовой стабильностью, здоровьем и семейными связями, доверие Его присутствию, особенно во времена тьмы. Поделитесь своим бременем с Богом, позволив Ему успокоить ваш беспокойный дух. Ищите убежище в тишине своего существа, ибо именно там находится ваша подлинная сила. Исцеление – это Его предложение вам. Доверьтесь силе омоложения. Оставьте свои страдания, ибо Он – Верховный Целитель, побуждающий вас приветствовать волну благополучия, которая пронизает вашу сущность. Настойчивость обещает победу, поэтому действуйте с духом, который никогда не колеблется. Каждая поставленная задача – это возможность для роста, и Он приведет вас к успеху. Бог обязуется проявлять красоту даже в самых мрачных обстоятельствах. Сохраняйте веру в Его великий план, ибо Его пути глубокие и таинственны. Сегодняшняя буря – завтрашнее благословение. Оставайся верным, христианин, ибо приближается рассвет благословений. Мой Отец окутывает вас теплыми объятиями, полными любви, надежды и неутомимой поддержки. Каждый ваш шаг сопровождается Его присутствием, освещающим ваш путь к многообещающему будущему. Доверьтесь Его любви и верьте в себя, ибо, объединившись, никакой барьер не сможет противостоять вашей силе. Напишите «Я благословлен», если сегодня вы чувствуете себя благословленным Богом. Возлюбленный сын, любимая дочь, путешествуя по этому земному измерению, знай, что Бог сопровождает тебя, направляя твое путешествие и освещая твой путь. Ваш текущий доход может показаться вам скромным, но это всего лишь прелюдия к бесконечным благословениям, которые вас ждут. Он намерен обогатить вашу жизнь за пределами ваших самых смелых фантазий, наделив вас богатством и процветанием. В ночной тишине, когда неопределенность грозит окутать ваш дух, помните, что Всевышний вплетает в вашу жизнь бесконечность чудес. Как только наступит рассвет, Он явит неожиданные благословения, изменяющие ход вашей судьбы. Твердо держись своей веры, сын мой, дочь моя, ибо это золотой ключ, отпирающий двери рая. Мой драгоценный сын, моя драгоценная дочь, наш Отец, всемогущий Бог, говорит сегодня с тобой. Он заявляет, что процветание приближается, чтобы благословить ваш дом, укрепить ваши финансы и обеспечить ваше благополучие. Вы станете маяком здоровья и удачи, примером успеха, охваченного постоянно развивающейся любовью и триумфом. Ожидайте сегодня обнадеживающих новостей,
предвидите раскрытие новых возможностей и представляйте, как исцеление окутывает вас, а достижения проявляются сегодня. Провозгласите, что в этот самый момент Бог прокладывает для вас необыкновенный путь. Дорогой Сын, дорогая дочь, всемогущий и вездесущий Создатель здесь, чтобы благословить тебя своими небесными благословениями. Ваша непоколебимая вера делает вас получателем Его благодати. Пусть Его слова поселятся в вашем сердце, принося надежду и счастье на вашем пути по земному пути. Будьте уверены, каждая ваша молитва нашла отклик у Всевышнего, и каждая слеза была засвидетельствована. Ваши вызовы не были напрасными, они сформировали из вас тот крепкий дух, которым вы являетесь сейчас. Ваша непоколебимая преданность угодна Богу. Подчеркните это послание, написав «да» в комментариях, если ваша вера остается непоколебимой. Знайте, что пришло время глубокого откровения в вашей жизни. Подобно тому, как солнце восходит каждый день своим сиянием и светом, так и Божьи благословения будут освещать каждый аспект вашей жизни, рассеивая тени неуверенности и печали, заменяя их лучезарным сиянием Его благодати. Это ваше подтверждение, знак того, что вы стремились быть здесь и сейчас. Он услышал ваши горячие молитвы, и величественный план обретает форму. Приближается нечто великолепное, явление, которое погрузит вас в трепет перед Его бесконечной любовью и силой. Невзгоды, с которыми вы столкнулись, остались в прошлом. Бог собирается наполнить каждый аспект вашей жизни благословениями и чудесами, такими как дождь. Ваша вера открыла небесные двери, и божественная милость вот-вот изольется в изобилии. Ныне вместе со мной, Иисусом Христом, вознеси быструю, но горячую молитву Богу Отцу. Со смирением приближаюсь к Твоему присутствию, признавая свои недостатки. Я умоляю Твоего руководства и вмешательства, Господь, измени мой характер, развивая отношения, наполненные благодарностью и смирением. Замените мои взгляды на отражение Твоей глубокой мудрости, наполните мой разум Твоей истиной и любовью, и мои ответы будут наполнены состраданием и прощением. Во имя Иисуса Христа прошу и молюсь. Аминь. Прежде чем мы продолжим, оставьте свое «Аминь» в комментариях и поставьте лайк этому видео. Дорогой Сын, дорогая дочь, я также хотел бы сообщить тебе, что сегодня, в конце этого сообщения, я открою тебе чудесную молитву 3 архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу, где ты сможешь достичь их, чтобы они могут гарантировать вам процветание, защиту и исцеление. Верьте в бесконечную благодать Божию и доверяйте силе своих молитв, ибо они достигают Всевышнего. Сохраняйте веру в свои способности, ибо они – дары от Него вам. С непоколебимой уверенностью будьте готовы стать свидетелями происходящих перед вами чудес. Ваше путешествие священно, и Бог, ваш постоянный спутник, находится с вами во всех невзгодах и победах, предлагая руководство, поддержку и бесконечную любовь. Сохраняйте свое сердце восприимчивым, свой дух воспламененным и свидетельствуйте о реке благословений, питающей глубины вашей души. Прославьте Господа, написав в комментариях «Хвала Богу». Знайте, что Он провозглашает сегодня и во веки веков,
что вы безмерно благословлены и ваш путь великолепен. Он ваша постоянная опора силы духа и милосердия. Дорогой сын, дорогая дочь, сегодня ради тебя у меня есть особая просьба. Я приглашаю вас остановиться на мгновение и поразмышлять вместе со мной о том, о чем вы молитесь именно в этот момент. Для меня будет большой честью, если вы поделитесь своими молитвами и намерениями в комментариях ниже. Я призываю вас поделиться каждой из ваших молитв и намерений в виде отдельных комментариев, поскольку это позволяет уважать и почитать каждую молитву отдельно и дает возможность другим братьям и сестрам предложить свою концентрированную поддержку и молитвы за каждое отдельное намерение, которое вы разделяете. Таким образом, мы создаем пространство, где каждая молитва получает внимание и почтение, которых она заслуживает, и где мы стараемся помочь друг другу. Ваши путешествия и ваши молитвы имеют значение, и то, что вы поделитесь ими, станет вдохновением и утешением, в которых кто-то нуждается сегодня. Аминь. Ты, мой сын, моя дочь, больше, чем выживший. Вы победитель величественного Божьего плана. Препятствия, которые вы преодолели, послужат шагами, ведущими вас к замечательному будущему, которое Он наметил для вас. Бог готовит вас к величию, которое превосходит ваши самые смелые фантазии. Вас ждут большие возможности, подобные звездам на ночном небе, готовые открыться вам. Ваше благополучие будет процветать, превращая ваше тело в убежище жизненной силы. Спокойствие, как нежная река, потечет через ваш разум, сметая напряжение. Благословение Всевышнего изольется на вас не в малом количестве, а в таком изобилии, которое переполнит вашу чашу. Ваше финансовое положение будет процветать, но не для накопления, а для того, чтобы делиться и поддерживать тех, кто в этом нуждается, поскольку истинная ценность сердца демонстрируется через привязанность и доброжелательность, которую они разделяют с другими. Напишите «Бог есть любовь», если вы верите в Его бесконечную любовь. Помни, дорогой сынок, дорогая дочь, что твой путь – это отражение твоей силы духа, упорства и непоколебимого доверия Создателю. Вы никогда не изолированы, потому что Он постоянно сопровождает вас, защищая и заботясь о вас. Поэтому стойте твердо, ведь вам уготовано величие. Встречайте каждый день с благодарным сердцем, осознавая, что у Него есть планы, которые помогут вам процветать, а не подводить вас, прокладывая пути, которые вселяют в вас надежду и многообещающее будущее. Имейте в виду, что вы действительно благословенны и впереди вас ждут захватывающие дни. Поделитесь этим сообщением, если ваша вера основана на Боге, который постановил, что неспокойные времена в вашей жизни подходят к концу, и спокойствие будет сиять в ваши дни и ночи. Когда эти слова наполнятся жизнью, осознайте, что бремя печали и отчаяния в этот момент снимается с вашей сущности, ибо Бог дарует вам дар непоколебимой веры. Пусть Он будет твоей путеводной звездой в самые темные ночи и ярким маяком надежды в твоей душе. Ваше путешествие будет украшено золотыми возможностями, и ваши шаги будут освещены сиянием божественной благодати. В ваших стремлениях вас ждет непостижимый успех, ибо, как я уже говорил, Бог предназначил вам величие.
Он повелевает, чтобы ваши физические, умственные и духовные аспекты были гармоничными и сияющими. Болезни и дискомфорт будут изгнаны из вашей жизни, их заменит энергия молодости. Каждая частица вашего существа вибрирует от его исцеления. Не позволяйте страху сковывать вас, ибо Всевышний даровал вам храбрость, столь же грозную, как и дух воина. Вы будете сталкиваться с трудностями с постоянной силой, и барьеры будут разрушаться перед вами. Подобно тому, как волны удачи поднимаются и опускаются, процветание будет непрерывно течь в вашем направлении, и сокровища богатства будут доступны вам, принося прилив процветания и изобилия в вашу жизнь. Ваша чаша переполнится, предоставив вам ресурсы, чтобы стать благословением для других. Связи в вашей жизни будут процветать, а привязанность окутает вас, словно успокаивающее объятие. Там, где был разлад, воцарится мир. Там, где когда-то сохранялось одиночество, теперь будет процветать общение. Бог объявляет, что ваша миссия ясна и ваше будущее светлое. Вы избраны. Любимый сын, любимая дочь, ты в этом плане канал Божьей любви и света. С каждым вдохновением и шагом осознавайте, что Он сопровождает вас и своим небесным присутствием всегда рядом с вами, направляя вас на жизненном пути. Напиши: «Иисус есть Господь», если ты действительно веришь в Меня. Теперь отправляйтесь в избранное, наслаждаясь сиянием милости Божией. Вас ценят, обожают и благоволят боги. Это постановление Бога как Творца всего, ибо Он – ваш вечный Бог, и Его привязанность к вам безгранична. Вскоре вопросы, которые вы затаили в себе, найдут ответы в ближайшие моменты. Визуализируйте это, и вы станете свидетелем позитивных преобразований во всех аспектах вашего существования. Благословения мигрируют в вашем направлении. Ангелы защищают вас, а Святой Дух направляет ваш путь. Рост финансового благосостояния неизбежен. Ваше здоровье находится на подъеме. Все ваши потребности будут удовлетворены. Ваше существование будет богатым полотном благословений и возможностей. В минуты уныния и борьбы с меланхолией и отчаянием поднимите взор, отдайте свои заботы Творцу и позвольте Ему защитить вас. Столкнувшись с колоссальными испытаниями в своей жизни, в первую очередь ищите божественного руководства, и Он оснастит ваш дух высшими доспехами, защищающими вас от обманных атак противника. Помните, что негатив может проникнуть в ваши мысли, маскируясь под ваши собственные мысли, сея семена негатива и сомнений. Вот почему призывание имени Бога имеет фундаментальное значение. Поэтому в минуты одиночества, когда вы оказываетесь на жизненном распутье и чувствуете уныние от негативных мыслей, помните, что Божьи объятия всегда присутствуют, настойчиво направляя вас к изобилию благ, которым еще предстоит раскрыться в вашей жизни. Представьте себе путешествие, где каждый шаг вперед является свидетельством вечной любви Бога и Его чудесной работы в вашей жизни. Почувствуйте мощное присутствие Всевышнего, когда Он освещает ваш путь неожиданными радостями и будущим, наполненным величием, превосходящим ваше самое смелое воображение.
Он ценит вас скрупулезно и с любовью превращая вас в шедевр, отражающий Его славу и великолепие. Его любовь к тебе огромна, как небо, никогда не колеблется и никогда не угасает. Каждая слеза, которая смачивает вашу щеку, является свидетельством вашей силы, и знайте, что Он держит каждую каплю, превращая их в жемчужины мудрости и стойкости. Даже в минуты, когда печаль охватывает тебя до того, что перестают слезы, Он понимает, чувствует твою боль, твои безмолвные крики и твою усталость. Однако в своем великом замысле Он создал вас не только для того, чтобы выстоять, но и для победы, чтобы подняться над бурями с благодатью и силой. Вы не просто выживший, но могущественный победитель, украшенный благословениями Божьей любви и доброты. Пусть ваше сердце успокоится, пока вы держитесь за надежную руку Бога, позволяя Ему вести вас в необыкновенное путешествие, отмеченное безмятежностью и бесконечной благодатью. Вера – это дающая силу сила, которая пробуждает внутри вас маяк света, укрепляющий вас среди жизненных бурь. Позвольте себе быть окутанным божественной любовью Святого Духа, убежищем, которое удовлетворяет все ваши потребности и радушно принимает ваш дух. Напишите «Спасибо, Господи», если вы с непоколебимой верой доверяете своему Небесному Отцу, предвкушая расцвет новой зари. Время полноты и гармонии, которое Он зарезервировал для вас. Чудесные дела Всевышнего проявляются в мире и радости, которые проникают в вас даже через страдания. Они напоминают вам, что с Ним все не только возможно, но и гарантировано. Позвольте Ему направлять ваши мысли, согласовывая их со своими, чтобы помочь вам ориентироваться на сложных путях, которые часто представляет жизнь. В этом путешествии вы никогда не одиноки, потому что Он всегда рядом, облегчая бремя на ваших плечах и укрепляя ваш дух надеждой и любовью. Во времена неопределенности примите решение принять разворачивающуюся историю нового начала. Бог ведет вас от одной сияющей фазы к другой, формируя вас для своего великолепного царства. Примите с распростертыми объятиями то, как Он влияет на вашу жизнь. Доверьтесь Ему, не питая никакого страха. Признавайте Его во время своих невзгод, всякий раз, когда вы оказываетесь среди трудностей, приближайтесь к Нему с сердцем, полным благодарности. Ищите Его руководство о том, как ориентироваться в сложных ситуациях. Участие в этом акте благодарности отвлекает ваше внимание от негативных аспектов, облегчая тяжесть проблемы и уменьшая ее способность заставить вас споткнуться. Вместе, под руководством Бога, вы сможете мужественно встретить ситуацию или решить вернуться к ней в другой раз. Многие из проблем, которые занимают ваш ум, это не неотложные дела. Дня, а заимствованные заботы о будущем. В таких случаях Бог снимает бремя сегодняшнего дня и перекладывает его в будущее, скрывая от вашего взора. В ответ Он покрывает вас своим миром, который безгранично исходит от Его присутствия. Выразите свою веру, набрав 222, если вы доверяете. Знай, любимый сын, любимая дочь, что Бог ценит тебя за твою сущность, а не только за твои поступки. Многочисленные влияния стремятся управлять вашими мыслями, особенно в моменты размышлений.
Очень важно различать божественный голос и другие голоса. Ищите мудрости Святого Духа, которая поможет вам в этом различении. Избегайте погружения в пучину множества руководящих принципов, которым многие поддаются, что приводит к фрагментированной и неудовлетворительной жизни. Строго придерживайтесь Божьего руководства на каждом этапе, настраиваясь на Его указания и наслаждаясь Его присутствием. Держитесь подальше от влияний, которые сбивают вас с толку. Подобно пастырю, ведущему свое стадо, он направляет тех, кто узнает его голос и следует за ним, ведя их по избранному им пути. Вы находитесь на пороге того, чтобы стать свидетелем огромных благословений, и небесные ангелы с нетерпением ждут, когда вы полностью реализуете свой потенциал. Представьте себе серию радостных моментов, подобных разворачиванию подарков во время праздника. Вы приложили огромные усилия и прошли через многочисленные испытания, чтобы достичь своего нынешнего положения. Теперь откройте свое сердце и разум, чтобы понять, что вы заслуживаете успеха, любви, радости и счастья. Приготовьтесь к приближающейся волне процветания и счастья. Это ваш сезон. По мере того, как ваша связь с Богом углубляется, Он раскрывает богатство своего присутствия вокруг вас. Даже незначительные изменения в солнечном свете принесут в ваше сердце непреодолимое чувство радости. Обострив чувства, провозгласите Его вечное присутствие в мире. Призовите Его, написав «Бог Гуй», чтобы получить благословение. Позвольте Его мыслям свободно расцвести в вашем сознании, способствуя жизни в изобилии и процветании. Он – путь, истина и суть жизни, ведущий вас по тропам неожиданных чудес и невообразимой славы. Отбросьте опасения по поводу предстоящих непредвиденных обстоятельств. Найдите утешение, зная Меня, Спасителя, который пожертвовал собой ради вашего освобождения. Оставайтесь твердыми в своем убеждении, что чудесные события складываются в вашу пользу, избегая обманчивых ловушек. Не поддавайтесь лжи, которая стремится подорвать вашу веру. Вы находитесь на пороге значительного прорыва, и поддаваться разочарованию – это не выход. Твердо держите свою веру и будьте готовы к тому, что в грядущие времена вас наполнят благословения. В этот момент купайтесь в Божьей любви и продолжайте каждый день стараться изо всех сил. Он обещает изливать на вас постоянные благословения, увеличивая ваше восприятие и понимание чудес, которые Он организует в вашей жизни. Напишите «Да», если верите. Помните, что вы имеете огромную ценность в Его глазах. Отправляйтесь в свой день с радостным сердцем, зная, что Он сопровождает вас на каждом шагу. Высшее желание Бога состоит не в том, чтобы видеть, как вы просто боретесь и сталкиваетесь с жизненными трудностями, а в том, чтобы засвидетельствовать вашу непоколебимую веру и доверие к Нему. Примите эту веру, и Святой Дух зажжет пламя в вашем сердце, позволяя вам выбрать обильные благословения, которые Он дарует своим преданным детям. Оставьте борьбу и битвы и вместо этого проложите путь, характеризующийся верой и доверием к Нему. Такая приверженность Божьему плану не только приносит бесчисленные благословения, но и способствует путешествию, наполненному беспрецедентной радостью, любовью и успехом.
Аминь. Теперь, драгоценный сын, драгоценная дочь, я хотел бы направить тебя в глубокой и действенной молитве. После того, как мы помолимся этой молитвой, и «Отче наш», помните, что я открою вам чудотворную молитву архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу. Также помните, что вам важно повторять все слова, которые я говорю, либо вслух, либо в своих сокровенных мыслях. Хорошо, давайте помолимся. Возлюбленный Бог, со смирением и благодарностью обращаемся к Тебе в этот священный момент. Мы признаем Ваше постоянное присутствие в нашей жизни и славим Вас за Вашу бесконечную благодать и милосердие. Ты Творец всего сущего, автор нашего существования, и мы возлагаем на Тебя свою веру, доверяя Твоему божественному плану для нашей жизни в данный момент. Зная, что Ты наш непоколебимый проводник, наш свет во времена тьмы, наше безопасное убежище в жизненных бурях. Мы просим Тебя, о Боже, продолжать вести нас по путям праведности и мудрости, чтобы Твое присутствие всегда было с нами, освещая каждый шаг нашего пути. Дай нам силы противостоять трудностям, которые возникают на нашем пути. Мы знаем, что даже в невзгодах Твоя рука на нас, формируя и укрепляя нас. Помогите нам понять, что каждое препятствие – это возможность для роста, шанс укрепить нашу веру. Любя Бога, излей свою благодать на нас и тех, кого мы любим. Благослови наши семьи, наших друзей и всех тех, кто встречается на нашем пути. Пусть мы будем инструментами Вашего мира, любви и сострадания в мире, щедро делясь благословениями, которые Вы нам даруете. Мы смотрим в будущее с надеждой, зная, что Ваши обещания о завтрашнем дне, полном процветания и радости, будет выполнено. Даруй нам терпение ждать Твоих совершенных планов и мудрость распознавать их, когда они реализуются. На этом жизненном пути, о Боже, мы хотим поблагодарить Тебя за каждый момент радости и за каждое испытание, которое изменило нас. Продолжайте благословлять нас, направлять нас и любить нас, потому что мы знаем, что мы Ваши любимые дети, и в Вас мы находим наш мир и убежище. С благодарностью и верой молимся во имя Ваше и во имя того, кто возглавил эту молитву, Вашего первенца и нашего Спасителя Иисуса Христа. Аминь. Давайте теперь помолимся, Отче наш, этой молитве, которой я вас научил. Отец наш, сущий на небесах, да светится имя Твое. Да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам согрешения наши, как и мы прощаем согрешившим против нас. И не введи нас во искушение, но избавь нас. Аминь. Если ты зашел так далеко, мой дорогой сын, моя дорогая дочь, прояви свою веру и прославь Господа, написав «Слава Богу» в комментариях ниже. В благодарность за вашу решимость и сосредоточенность на этом небесном послании я хотел бы подарить вам нечто очень ценное, настоящее сокровище, которое может полностью изменить вашу жизнь. Это особая молитва обращения к главным ангелам Божиим, а именно к архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу. Эта молитва способна принести процветание, защиту и исцеление в вашу жизнь, 3 основных столпа, которые помогут вам сделать свою жизнь все лучше и лучше.
Попробуйте включить эту молитву в свою жизнь, слушая ее перед сном, по дороге на работу или в любое другое время. Возлюбленные братья и сестры, да пребудут с вами благословения Господни сегодня и всегда. Разговаривая с вами сейчас, я наполнен огромной любовью и божественной благодатью, поскольку каждый из вас занимает особое место в сердце Бога. С огромной радостью я предстаю перед вами, чтобы предложить свои благословения и руководство. Твердо держите свою веру и готовьте свои сердца к тому, чтобы в грядущие времена они были наполнены обильными благословениями. В этот самый момент я призываю вас насладиться любовью нашего Небесного Отца и продолжать прилагать все усилия во всем, что вы делаете. Знайте, что Он обещает изливать на вас постоянные благословения, открывая вам глаза на чудеса, которые Он организует в вашей жизни. Если вы в это верите, пожалуйста, ответьте громким «да». Помните, дорогие, что вы представляете огромную ценность в глазах Бога. Отправляясь в свой ежедневный путь, делайте это с сердцем, наполненным радостью, ибо Господь сопровождает вас на каждом шагу. Его высшее желание не видеть, как вы просто боретесь и сталкиваетесь с жизненными трудностями, но засвидетельствовать вашу непоколебимую веру и доверие к Нему. Примите эту веру, и вы станете свидетелем того, как Святой Дух зажжет пламя в вашем сердце, позволяя вам выбирать обильные благословения, которые Бог дарует своим преданным детям. Оставьте борьбу и сражения, и вместо этого проложите путь непоколебимой веры и доверия к Нему. Такая приверженность божественному плану Бога не только приносит бесчисленные благословения, но и способствует путешествию, наполненному беспрецедентной радостью, любовью и успехом. Знайте, что вы не одиноки в этом путешествии, ведь ангелы готовы помочь вам в ваших начинаниях. Прежде чем я открою вам чудесную молитву архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу, я приглашаю вас присоединиться ко мне в глубокой и действенной молитве. Давайте со смирением и благодарностью обратимся к Богу в этот священный момент. Признайте Его постоянное присутствие в вашей жизни и славьте Его за Его бесконечную благодать и милость. Доверьтесь Его божественному плану для вашей жизни, зная, что Он – ваш непоколебимый проводник, ваш свет во времена тьмы и ваше безопасное убежище в жизненных бурях. Попросите Бога продолжать вести вас по путям праведности и мудрости, всегда освещая каждый шаг вашего пути. Ищите силы, чтобы противостоять трудностям, возникающим на вашем пути, зная, что даже в невзгодах Божья рука на вас, формируя и укрепляя вас. Поймите, что каждое препятствие – это возможность для роста, шанс углубить вашу веру. Любя Бога, излей свою благодать на нас и тех, кого мы любим. Благослови наши семьи, наших друзей и всех тех, кто встречается на нашем пути. Пусть мы будем инструментами вашего мира, любви и сострадания в мире, щедро делясь благословениями, которые вы нам даруете. Давайте смотреть в будущее с надеждой, зная, что ваше обещание процветания и радости будет выполнено. Даруй нам терпение, чтобы дождаться Твоих совершенных планов, и мудрость, чтобы распознать их, когда они осуществятся. На этом жизненном пути давайте выразим благодарность за каждый момент радости и за каждый вызов, который изменил нас.
Продолжайте благословлять нас, направлять нас и осыпать нас своей любовью, потому что мы – ваши любимые дети, находящие в вас покой и убежище. С благодарностью и непоколебимой верой молимся во имя ваше и во имя Иисуса Христа, Спасителя нашего. Аминь. Теперь давайте вместе прочтем молитву «Отче наш», которой я вас научил. Отец наш, сущий на небесах, да светится имя Твое. Да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам согрешения наши, как и мы прощаем согрешившим против нас. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Аминь. И если вы дошли до этого момента, дорогие мои братья и сестры, приглашаю вас проявить свою веру и прославить Господа, написав «Слава Богу» в комментариях ниже. В благодарность за вашу преданность и внимание к этому небесному посланию я хотел бы поделиться с вами огромным сокровищем особой молитвой обращения к архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу. Эта молитва способна принести процветание, защиту и исцеление в вашу жизнь, три основных столпа для все более изобильной и благословенной жизни. Включите эту молитву в свой распорядок дня, слушая ее перед сном, по дороге на работу или в любое другое время, которое вам подходит. Да пребудет с вами Господне благословение ныне и во веки веков. Аминь. Двигаясь вперед в этом божественном путешествии, я умоляю вас сохранять свою веру непоколебимой, свое сердце широко открытым и свой дух восприимчивым к безграничной любви и благодати Господа. Поскольку вы продолжаете писать «Слава Богу» в своих комментариях, это не просто набор слов, а сильное свидетельство вашей непоколебимой веры и преданности. Это чистое выражение вашей любви к Господу и подтверждение вашей веры в Его божественный план. Теперь я хотел бы углубиться в особую молитву, которой мы поделились. Эта молитва – небесное обращение к могущественным архангелам Михаилу, Рафаилу и Гавриилу – это больше, чем просто слово. Это духовный призыв, крик вашей души, обращенный к небесным существам в высших сферах. Когда вы читаете эту молитву с искренностью и верой, вы начинаете божественный разговор с этими небесными хранителями. Архангел Михаил, защитник, всегда готов защитить вас от бед и безопасно провести через жизненные бури. Призывая его, представляйте его могущественное присутствие, его пылающий меч, разряжающий все негативные влияния в вашей жизни. Почувствуйте уверенность в его защите, окружающую вас, как непробиваемый щит. Архангел Рафаил, целитель, всегда стремится залечить ваши раны, физические или эмоциональные. Когда вы произносите его имя, визуализируйте успокаивающий зеленый свет, окутывающий вас, исцеляющий ваше тело, освежающий ваш разум и восстанавливающий ваш дух. Архангел Гавриил, посланник, всегда готов передать вам божественное понимание и руководство. Призывая его, представьте себе яркий белый свет, освещающий ваш путь, расчищающий ваш путь и помогающий вам сделать выбор, соответствующий вашему высшему благу. Включение этой молитвы в свою повседневную жизнь – мощная духовная практика. Речь идет не о выделении определенного времени или места, а о том, чтобы оставаться на связи с Божественным в течение дня.
Готовитесь ли вы ко сну, едете на работу или просто уделяете время себе? Эта молитва может стать вашим духовным якорем, укрепляющим вас в вере и наполняющим вашу жизнь божественными благословениями. Пусть эта молитва станет вашим путеводным светом, ведущим вас к жизни, полной процветания, защиты и исцеления. Пусть это поднимет ваш дух, укрепит вашу веру и углубит вашу связь с Божественным. Продолжая прославлять Бога и возрастать в своей вере, помните, что благословения Господа предназначены не только для этого момента, но и для вечности. В заключение я молюсь, чтобы божественная любовь Божия, защитная мощь Архангела Михаила, исцеляющие прикосновения Архангела Рафаила и путеводный свет Архангела Гавриила всегда были с вами. Пусть вы будете окружены их небесной благодатью сейчас и во веки веков. Аминь. Время, которое вы считаете подходящим. Важно сделать это привычкой, потому что благодаря этому вы быстрее пожнете плоды процветания, защиты и исцеления в своей жизни. Аминь. Чтобы прослушать его, просто нажмите на видео, которое теперь появится на вашем экране. Его сделал доступным и процветал благословенный канал, на который я настоятельно рекомендую подписаться. Нажмите на видео прямо сейчас и поехали вместе. Вы будете удивлены.